Я расскажу о чуде, что в горах. Там, где сегодня Карабах, где воздух свеж и чистая вода. И пусть уходят в прошлые года, но лишь о ней болит моя душа. Прекрасна далекая Шуша. Там рождены народы соловьи, что подарили песни нам свои. Под небом синим, там, не зная зла, цветок нежнейший, роза зацвела. О, как благоуханы лепестки! Поэты посвящали ей стихи, ту красоту в легендах воспевали, шушинской розой люди называли. На землю Карабаха боль пришла, и роза там отныне не цвела. Цветок садовник вывез под огнем, когда война накрыла отчий дом. Губа дала ей ласку и уют, ведь в ненависти розы не растут. Я верю, что наступит день. Тревоги прочь покинут, канут в тень, вздохнет Шуша свободно и легко. Земле подарит солнышко тепло, и роза возвратится в Карабах, чтоб утопал Азербайджан в цветах.